Игоряныч, привет. А когда будет новое видео по сжиганию костра? Так мы его сейчас будем снимать. Давай, превратишься ты в меня. Давай. Раз. Игорян, давай, превращайся в меня. Раз, два. Бам! Вот это я. И сейчас мы пойдем сжигать костер. Вот мы накидали тут туалетной бумаги, чтобы, она не использована, а обычная, просто чтобы костер сильнее разжегся, да, Игорян? Да. Сейчас мы пойдем аж вон туда. Кто не смотрел первую часть, обязательно посмотрите, а то вы не поймете. Вон туда, к вишне. Да, Игорян, пока, смотри, снимай меня. Кто не смотрел первую часть, обязательно посмотрите, ведь вы без этого не поймете, как мы все это делали, и вам будет очень интересно. Игорян, давай, я стану оператором, давай. Раз, и два, три. Все, я стал оператором. На, Игорян, держи. Держи, неси. Давай бумагу, пойдем. Погнали. Игорян пока идет, а я быстро телепортируюсь. Ох, все, телепортировался возле костра. Игорян, давай, кидай. Ну-ка, давай, поснимай меня пока. Давай. Давай. Бери. Все. Смотри, чтобы костер хорошо загорелся, надо бумагу положить вот так сверху. У тебя бумага под ногой. И что? Отойди. Вот это я подготовился. Так, мы ее должны порвать на маленькие кусочки такие и покидать по всему костру, чтобы он хорошо весь прогорел. У тебя еще под ногой, под тапочком твоим правым. И мы говорим, Игорян, что огонь детям не игрушки. Да, не игрушка. Да. Ты точно смотри на палец свой, а то вот так камеру закрываешь. Короче, огонь детям не игрушка, не используйте огонь. Мы это все делаем под присмотром взрослых, и у нас тут находится супер квалифицированная бабушка-медик, которая работала 50 лет, у нее есть ветеран труда, она была медсестрой, и есть спасатели, это я. Я тоже учился, у меня есть тоже, я проходил практику в медицинской школе, медицинскую. Кто поймет, тот поймет. Короче, есть такая штука, ЮИД, типа юные инспекторы движения. И там учат правила дорожного движения и медицине. И я умею как минимум делать первую помощь. Могу остановить кровь, могу определить кровотечение. Самое базовое, основное. Короче, вот это нам нафиг не нужно. И еще бабушка нам сварила вкусный вишневый компот из вот этой вишни. Это не вишня, это абрикос. Не из этого, дурачок, из вон того. Сейчас покажу. Вот, видите? Вот, сейчас покажу близко. И вот. Ты что? Вот. Ты что? Я показываю вишню. Давай, Игорян, иди сюда. Вот она, пенькая. Игорь, давай. И Игорь, вот, и вот меня. оно Хватит снимать всякую фигню. Снимай меня. Подожди. Все, снимай. Короче. Я не могу. На игре муравей сел. Короче, как сказать, сейчас мы будем разжигать, только нам нужно спросить разрешение у бабушки. У медика нашел. Да. Давай, Игорян, сейчас прыгнем и телепортируемся к бабушке. Раз, два, три. Ох, мы тут телепортировались. Нам осталось еще чуть-чуть. Давай, Игорян, прыгай. О, все, Игорян телепортировался. Идем в дом, давай, Игорян. Бабушка! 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 Бабушка, кажется, куда-то ушла. Короче, без спички. Я уже давно не взял. Погнали. Нет, так нельзя, Игорян. Сейчас будет таймлапсик, Игорян, да? Как мы будем искать бабушку? Говори да. Да. Погнали. Бабушка! Бабушка, ты где? Кажется, таймлапсик не понадобится. А вот бабушка, можно нам костер разжигать?
чай снимать. Да. Костер, я даже не знаю, слушай. Мы бумагу Сейчас туалетную еще вроде на... бы, Ветра нету, нормально, не вроде жарко. бы ветра нет. Можно? Жарко, жарко это нет. А главное, чтобы там сухая трава на ту сторону у розы, у тети Розы лежит. А Чтоб может, туда большой может- костер не пошел, огонь. Ну-ка, Идите, посмотрите. Ну, короче, аккуратно. сейчас мы телепортируемся, играем. Все, телепортировать. Бабушка, так что вот нас, смотри. Костер не подходит туда, к этому. К этому. Вот к сеновалу, этому сухой траве не подходит ничего. Он же огонь, он же может искры туда подать. А у меня вот тут земля. Да, искры, они могут этот, понимаешь, огонь, вот маленький ветерок. Ну ладно. Смотри, как аккуратнее. Все, сейчас я вам не покажу, как буду поджигать, потому что спички детям не игрушка. Пам, все загорелось. Башка-то потом. Ну это наверх, чтобы начало гореть. Надо. Башка у нас тут профессионал по кострам. Много большой костер не делайте. Сейчас будет таймлапсик, как будет гореть огонь. Короче, сейчас вот тут у нас произошло ЧП. Как его? Костер очень сильно разгорелся, и ветер подул. И он начал прям за железку заходить, и мы начали пугаться и начали кидать в него землю, чтобы он чуть-чуть успокоился. И сами потом очень сильно испугались. Когда я поправлял костер, у меня костер очень сильно обжег мою ногу, нет, ничего такого не случилось. И Горян спасатель нашел палочку и помог мне. На этом наше видео подходит к концу. Вот так героически у нас сгорает наш последний огонь. Вот так. Как-то древесный уголь у нас получился. Майнкрафт. Ладно, давай, Игорян. Давайте. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И нажимайте на колокольчик. Всем Пока-пока. Аранчан-чан, чаран-чан, ху, ба-ба-ба-бам, бам-бара-ба-бам, чун-чун, стоять. Поставь лайк и подпишись.